Быстрое видео постфактум уже без машины. Ford Transit с ВП-шечным насосом. ВП какой он там, 37-й, 44-й. Не работал. Развалился сенсор EGR. То есть вот этот. Клапан отодвигаю, вот этот. Шершавит. То есть сначала начинает повышаться, потом проваливается до нуля, и где-то в конце при сжатии появляется там под 4 с копейками вольта. У нас на свалке нашли похожий клапан целиком, но конфигурация другая. Там на машине то ли двигатели разные, это не важно. Человеку попытались заказать новый, стоит 200 с чем-то евро. Я говорю, давайте разбирать, все равно эта кляча уже лежит, никому не нужна. Значит, в чем разница была? Фишка сама, принцип одинаковый, только вот эти вот направляшки с другой стороны были, как бы повыше от центра. Спилил нафиг, к штекеру все подходит. Распиновка та же самая, 5 вольт, сигнал, земля. Длина штока этого то же самое. Резиновое кольцо такое же. Ход при соприкосновении сенсора где-то там миллиметра 4, вот этот уже ход натяга был. То есть взял вот этот клапан с датчиком, разогнул эти лепестки, спилил боковинки на нашем доноре, поставил, все прекрасно работает. Наш оказался неезженный. Вот такая, в принципе, нетрудная замена. Так что не бойтесь разбирать. Как всегда, все работы стоят почти в половину стоимости новой детали.